В общем, смотрите, я уже погрузил туда текстолит на стол, накинул стол, откалибровал и начал его обезжиривать. Параллельно грею стол, потому что, стол не быстро греется все-таки на этом аппарате. Очень большое уже отличие, которое я заметил от оргстекла и текстолита. Соответственно, оргстекло, когда грелось, на 70, 80, 90 градусов я мог спокойно его рукой трогать сверху. Там где-то с краешку я трогал, чтобы обезжирку как бы не нарушить. Вот. И при этом оргстекло было, просто едва ли теплым. Хотя градусник показывал там 90 градусов 100. И, в общем, оно долго прогревалось. И когда я это все ставил на печать, я какое-то время, там минут 10-15, просто держал стол нагретый, чтобы прогрелось оргстекло.